В продаже евро-трехкомнатная квартира в курортной части Анапы. До моря отсюда буквально 15 минут пешком, до песчаного пляжа, аквапарка, ну и в принципе парка аттракционов, парк джунглей и тому подобное. Хороший ремонт, просторное планировочное решение, большая лоджия, лоджия утепленная, сюда выведен радиатор, соответственно здесь дополнительно встает еще одно спальное место. И пройдем далее во вторую спальную комнату. Окна у нас выходят в сторону восхода солнца, то есть квартира не жаркая. Солнце светит в квартиру до обеда. Далее санузел, душ-кабина и просторная прихожая. Также есть ниша под гардеробной.